Следующий. Раздеваемся. Я начал курить в 5 лет. Когда мне исполнилось 14 лет, я начал пить, и никто не мог меня остановить. И это убивало мое здоровье. Когда мне исполнилось 15 лет, я совершил преступление. Меня осудили, на пять лет. И когда меня привезли в колонию, то я узнал, что здесь запрещается и курить, и пить. И чувствую, что мое здоровье стало улучшаться. Не сразу, а постепенно. И я этому очень рад. На данный момент с легкими все нормально, понятно? Да. Но лучше меня остановили бы на свободе мои родные, чем в колонии.